Настоящий неудачник — это тот, кто боится проиграть, но и не старается выиграть. Если у вас есть идея, которую вы искренне считаете хорошей, не позволяйте какому-то идиоту отговорить вас от нее. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой держишь удар. Как двигаешься вперед. Будешь идти, иди, если с испугу не свернешь. Только так побеждают. Если знаешь, чего ты стоишь, иди и бери свое, но будь готов удары держать, а не плакаться и говорить: я ничего не добился из-за него, из-за нее, из-за кого-то. Так делают трусы, а ты не трус. Быть этого не может.